Всем привет! Я рада, что вы зашли на мой канал. И сегодня я предлагаю связать вот такую очаровательную снежинку крючком. Посмотрите, какая она красивая, изящная, нежная. У нее 6 лучиков, как у классической снежинки. Очень нарядная. Присоединяйтесь. И в этом видео мы с вами разберем шаг за шагом, как связать такую очаровательную снежинку крючком. Если вам нравится такая снежинка, поставьте большой пальчик вверх. Мне будет очень приятно. Это помогает продвижению канала. Спасибо, что смотрите мои видео, вяжете вместе со мной. На моем канале вы сможете найти и другие видео про снежинки. Есть специальный плейлист, так и называется, снежинки. И наша коллекция снежинок продолжается, пополняется. И вяжем вот такую очаровательную снежинку сегодня. Что нам понадобится? Я буду вязать из ниток Анна 16. Это стопроцентный мерсеризованный хлопок в 100 граммах 530 метров. Белоснежные нитки, и крючок буду использовать 1,25 миллиметра. Также понадобится клей ПВА или крахмал. Будем делать блокировку. Каждый делает таким способом, которым удобнее, привык. Понадобятся иголочки и основу, на которой будем делать блокировку. Схема этой снежинки состоит из 7 рядов, и размер ее получается у меня, давайте померим вместе, 14 сантиметров. Итак, делаем начальную петлю, набираем 4 воздушные, 1, 2, 3, 4, замыкаем в кольцо в первую воздушную петлю при помощи соединительного столбика и вяжем первый ряд. 1 воздушная петля подъема, и в образовавшееся кольцо провязываем 6 столбиков без накида. Хвостик мы сразу обвязываем, чтобы потом не тратить время и не прятать. 1, 2. Если вы привыкли вязать, начинать со скользящей петли, то делайте более удобным для вас способом. 4, 5, 6. Делаем соединительный столбик в первый столбик без накида. Первый ряд у нас готов. 6 столбиков без накида. Хвостик мы сразу можем отрезать. Мы его обвязали. Никуда он от нас не денется. Вяжем второй ряд. Воздушная петля подъема, и в каждый столбик провязываем по 2 столбика без накида. Три, 4. Следующий 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 11, 12. Подошли к концу ряда и делаем соединительную петлю в первый столбик без накида. Второй ряд у нас готов. Получилось 12 столбиков без накида. Вяжем третий ряд. Воздушная петля подъема, и сюда же в этот столбик, куда делали соединение, провязываем первый столбик без накида. Выполнили начальный столбик. Следующий прибавка 2 столбика. 1 и сюда же второй. В следующий столбик 1 столбик. В следующий прибавка 2 столбика. В следующий 1 прибавка. Так чередуем. Вяжем самостоятельно и встречаемся в конце ряда. Итак, провязали последнюю прибавку и соединяем вершину начального столбика без накида соединительной петлей. Третий ряд у нас готов. У нас получилось 18 столбиков без накида. Вяжем четвертый ряд. 3 воздушные петли, 1, 2, 3, накид, и в следующий столбик провязываем столбик с накидом.
3 воздушные петли, 1, 2, 3, накид, пропускаем столбик и в следующие 2 провязываем по столбику с накидом, первый и в следующий второй. 3 воздушные, 1, 2, 3, накид, пропускаем столбик и в следующие 2 по столбику с накидом. 3 воздушные. Все, продолжаем вязать. У нас получится 6 пар из вот 2 столбиков с накидом. Между этими парами арки из 3 воздушных. Подходим к концу ряда, провязали последнюю пару столбиков с накидом, 3 воздушные петли, арка, и соединяем в третью воздушную петлю подъема с соединительной петлей. Четвертый ряд у нас готов. Вяжем 5-й ряд, вставляем крючок под второй столбик вот с накидом и провязываем столбик без накида, рельефный лицевой, и еще 2 воздушные петли. Выполнили начальный рельефный столбик с накидом. Далее 3 воздушные петли, арка, 1, 2, 3, накид, и теперь провязываем столбик с накидом рельефный лицевой вокруг первого начального. Вот у нас 3 воздушные петли, вставляем крючок под этот столбик, как бы возвращаемся немножечко назад. Так. Получается как бы перекрещенные у нас. Первый мы столбик провязываем во второй столбик, а последующий столбик в предыдущий. 3 воздушные петли. Сейчас еще раз повторим. В следующую арку из 3 воздушных провязываем столбик без накида, пико из 3 воздушных, 1, 2, 3, и в последний столбик без накида соединяем. Пико готово, и в эту же арку еще один столбик без накида. Здесь потом все расправится и будет аккуратненько. Снова 3 воздушные, 1, 2, 3, арка, накид. Вот переходим к группе из 2 столбиков. Первый столбик с накидом мы провязываем вокруг второго, вставляем крючок под второй столбик, рельефный лицевой. 3 воздушные петли, арка, 1, 2, 3, и теперь столбик с накидом рельефный лицевой провязываем вокруг пропущенного, вставляем крючок под первый столбик. Провязали столбик с накидом рельефный лицевой, вот такой крестик. 3 воздушные, 1, 2, 3, и в следующую арку из 3 воздушных столбик без накида, пико из 3 воздушных петель и еще один столбик без накида сюда же в эту арку. 3 воздушные. Давайте еще раз вместе провяжем вот этот скрещенный элемент. Первый столбик под второй, закрываем попарно. 3 воздушные петли, арка между 2 рельефных столбиков, и второй рельефный столбик провязываем вокруг первого столбика на паре. 3 воздушные. Вот так. Продолжаем вязать по рисунку самостоятельно и встречаемся. Подходим к концу ряда. Провязали последнее пико, столбик без накида, далее 3 воздушные петли, арка, и делаем соединение в вершину начального столбика с накидом. Не забываем оставлять арку из 3 воздушных. 5-й ряд у нас готов. У нас получилось 6 пико, 6 вот таких скрещенных элементов. Вяжем 6-й ряд. В следующую арку между 2 рельефных столбиков провязываем 2 столбика без накида. 5 воздушных, 1, 2, 3, 4,
5. И в эту же арку еще 2 столбика без накида. Вот такая петля. Далее 4 воздушные, 1, 2, 3, 4, накид, и в последний столбик без накида вот по 2 ниточки провязываем столбик с накидом. Вот такая капелька у нас. 4 петли и столбик с накидом. Снова 4 воздушные, 1, 2, 3, 4, накид. И теперь в вершину вот этой капельки под 2 ниточки вставляем. Также провязываем столбик с накидом. Пропускаем пико, арку после пико. Вот, внедряемся в середину крестика. Вот арка у нас из 3 воздушных между 2 рельефных столбиков в середине крестика. И в эту арку провязываем 2 столбика без накида. 5 воздушных, 1, 2, 3, 4, 5. И еще 2 столбика без накида в эту же арку на крестике. Четыре воздушные, 1, 2, 3, 4, накид, и в вершину последнего столбика без накида столбик с накидом. Первая капелька готова. Снова 4 воздушные, 1, 2, 3, 4, накид, и в вершину последней капельки столбик с накидом. Вот так, 2 капельки подряд. Переходим к арке на крестике и также в нее провязываем 2 столбика без накида, 5 воздушных, 2 столбика без накида. Четыре воздушные, капелька. Все, продолжаем вязать по рисунку и встречаемся в конце ряда. Итак, провязали последние 2 капельки и соединяем вершину первого столбика без накида с соединительной петлей. 6-й ряд у нас готов. Вяжем последний 7-й ряд. Делаем соединительный столбик в следующий столбик без накида и в следующую арку из 5 воздушных. 1 воздушная петля. И в эту арку провязываем 3 столбика без накида. Далее 4 воздушные, 1, 2, 3, 4, накид, и в вершину последнего столбика столбик с накидом. Вот такая же капелька. И еще раз 1, 2, 3, 4, накид, в вершину последней капельки столбик с накидом, 2 капельки, и третья 1, 2, 3, 4, накид, в вершину капельки предыдущей столбик с накидом. Вот такая цепочка из 3 петелек. Далее 6 воздушных, 1, 2, 3, 4, 5, 6, в вершину последней капельки соединяем соединительной петлей. 9 воздушных, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сюда же в вершину капельки вот под 2 ниточки вставляем, соединяем соединительной петлей. И снова 6 воздушных, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сюда же в вершину капельки вставляем крючок под 2 ниточки, соединяем. Это макушечка лучика снежинки. Далее 4 воздушные, 1, 2, 3,
4, накид. Сюда же в вершину капельки провязываем столбик с накидом, но не до конца. Закрыли накид. И теперь мы поднимались вверх, и когда будем опускаться вниз, нам нужно соединять вот с этой тесемочкой. Для этого мы вставляем крючок в вершину второй капельки, вытянули ниточку, 3 петли на крючке, подхватываем рабочую нить и протягиваем. 4 воздушные, 1, 2, 3, 4. Сейчас повторим еще раз. Накид. В вершину последнего вот этого сплита, вот под 3 ниточки вставляем крючок, провязываем столбик с накидом, но не до конца. 2 петли на крючке. Спускаемся вниз и в вершину первой капельки провязываем столбик без накида, не до конца, 3 петли, закрываем. Это у нас сплит из 2 столбиков. Первый столбик с накидом, второй столбик без накида. Так, сделали 2 капельки, и теперь третью с этой стороны. 1, 2, 3, 4, накид, вставляем крючок под 3 ниточки в вершину сплита, вытянули, столбик с накидом не до конца, и теперь вершину вот последнего столбика без накида на арке также провязываем столбик без накида не до конца, 3 петли, закрываем. Мы как бы соединили вот первую сторону со второй. И в эту же арку из 5 воздушных провязываем еще 3 столбика без накида, обвязываем арочку. Все, первый лучик у нас готов. Далее 3 воздушные. Подошли вот к 2 капелькам, вот у нас пара. И под арку из 4 воздушных на первой капельке провязываем 3 столбика без накида. И снова делаем капельку. 1, 2, 3, 4, накид. Вершину последнего столбика столбик с накидом. Теперь пико из 3 воздушных. 1, 2, 3 воздушные в вершину. Последние капельки соединяем с соединительной петлей. Пико готово. И снова капелька, 4 воздушные. 1, 2, 3, 4, накид. И в вершину капельки вот под 2 ниточки вставляем крючок, столбик с накидом, закрываем полностью. И в следующую капельку, вот у нас пара, в первую мы уже провязали 3 столбика, переходим к следующей, провязываем 3 столбика без накида. На первый взгляд кажется, что здесь что-то сложное, запутанное, но на самом деле ничего страшного нет. 3 воздушные, 1, 2, 3. Переходим к арке из 5 воздушных. Давайте еще раз вместе сделаем лучик. И в эту арку провязываем 3 столбика без накида. Это основание лучика. Далее идут 3 капельки. 1, 2, 3, 4. Столбик с накидом. 1, 2, 3, 4. Столбик с накидом. 1, 2, 3, 4. Столбик с накидом. Если я вяжу быстро, можете выставить скорость воспроизведения помедленнее. Далее идут 3 лучика, 6, 9, 6 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Соединяем вершину последней капельки соединительной петлей. 9 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9 соединяем вершину последней капельки в это же место. И 6 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Соединяем. Макушечка готова. Вот такой цветочек из 3 петель. И снова 3 капельки, которые нам нужно прикрепить к первой стороне. 4 воздушные. 1, 2, 3, 4. Накид. Сюда же, куда мы делали соединение, 3 раза провязываем столбик с накидом, но не до конца. Вершину второй капельки вставляем крючок, вытянули 3 петли, закрываем. Снова 4 воздушные. 1, 2, 3, 4. Накид. Вершину сплита столбик с накидом не до конца. 2 петли на крючке. Вершину первой капельки ставили крючок, вытянули, начали вязать столбик с накидом, но не до конца. Подхватываем рабочую нить, закрываем. И 3 капелька со второй стороны. 1, 2, 3, 4. Столбик с накидом. Здесь даже мы можем уже не соединять с основанием, закрыть до конца столбик и просто в эту арку провязать 3 столбика. Здесь уже можно не соединять, последний сплит не делать. Давайте, так проще будет и быстрее. Здесь уже можно между собой эти 2 капельки не соединять. Они и так арочками у нас сблизятся. Так, 3 воздушные. 1, 2, 3. В арку из 4 воздушных на капельки 3 столбика без накида. Капелька. 1, 2, 3, 4. В вершину последнего столбика столбик с накидом. Пико из 3 воздушных. Соединили вершину капельки и снова делаем капельку. 4 воздушные. 1, 2, 3, 4. Накид. И вершину первой капельки также провязываем столбик с накидом. И в следующую арку, вот вторая капелька 5-го ряда, провязываем 3 столбика без накида. 3 воздушные петли. Переходим к арке из 5 воздушных и снова вяжем вот такие лучики добра и красоты. Все, продолжаем вязать самостоятельно. Итак, подходим к концу ряда. Провязали последние 3 воздушные петли, арку, и соединяем вершину первого столбика без накида в начало ряда с соединительной петлей. Все, делаем закрепку. Ниточку можно отрезать. Сейчас прячем хвостик и ставим наши снежинки на блокировку. Я уже навязала несколько штук. Обычно свяжу и потом ставлю все сразу на блокировку. Так, как делать блокировку, у меня есть видео на канале. Можете также перейти, ссылку я оставлю под этим видео. Ждем до полного высыхания, и наши снежинки приобретают такую жесткую структуру. Такой красивый вид у них становится. Если вам понравилось это видео, ставьте большой пальчик вверх. Не забывайте подписываться на мой канал. Вяжите с удовольствием, всем ровных петелек и до новых встреч!